площадке продолжается матч Арсенал Лиги Крыма по футболу среди команд второй лиги. На данный момент на площадке команды Неапольский и команда Дом Природы. Команда Неапольский играет в темно-черных футболках, команда Дом Природы в футболке голубые. И судейская бригада готовится к матчу. Андрей Шаладин, Андрей Шевченко. Оба город Симферополь. Ну, матч начался. Идет это первая минута первого тайма. Счет по площадке ничейный 0-0. Первый пол команда Думки Неапольский. Второй пол Неаполь.
Евгений Касов. Команда Дом природы 1-0. Давайте.
Лилия, это что, Маринка Федорова? В квадрате. Девочки будут играть. Более не пришли, пятеро объявились. Двадцать третий номер команды контролирует тактически и первый командный час.
Ты понял, что творится с папой? Станислав Солоненков, 9-й номер команды Дом природы, 2-0. Итак, приобретаем Дом природы. Ну а на том площадке начался второй тайм между командами Неаполь Спирт. Напоминаем, не играет в темных футболках.
Команда Дом природы футбол судовой. Счете 2-0 в пользу команды Дом природы. Начался второй тайм, а я вкратце напомню, первом тайме у команды мячи забивали Евгений Катов, номер 10, Станислав Солоненко, номер 9. Итак, второй тайм 2-0, впереди команда Дом природы. Седьмой номер команды Дом природы, желтая карточка, первый командный класс. Первый полмяпа.
Віктор Ярошка до команди «Дом природы». Счет на площадке центра 3-0. И дальше борется наша номер команды «Метод 3-1».
счет на оплату? Нет, там еще. Второй пол Яховский.
короткий контроль. Yeah.